Доброе утро, дорогие братья и сестры. Приветствую всех, кто смотрит трансляцию служения Ануриан Сан через интернет. Мы все проходим непростой период для церкви, но Господь дает нам силу и веру, чтобы пройти все преграды и опасности. Не забывайте о том, что Бог любит вас и свою любовь доказал тем, что Он умер за вас и воскрес из мертвых. Сейчас я хочу представить вам пастора Ким Манчоль, который будет у нас читать проповедь на тему «Смеется тот, кто смеется последний». Его будет переводить наша сестра Ким Евгения. Пастор Ким Манчоль в следующем году отправится миссионером в Казахстан. И это знаменательно, что сегодня пришел в нашу общину. Ведь среди нас есть выходцы из этой страны. Пусть Бог благословит вас обильно и откроет вам свое слово. 같이 기도하고 또 이 시간에 함께 말씀을 나누도록 하겠습니다. 기도하시겠습니다. Помолимся. 사랑의 아버지 하나님, Дорогой любящий Отец, 이 시간 우리가 함께 예배할 수 있는 시간 주셔서 감사합니다. спасибо, что даешь нам время проводить здесь служение. 질병의 위험으로부터 우리를 보호해 주셔서 감사합니다. Спасибо, что охраняешь нас. 모여서 또 방송으로 온라인으로 함께 마음을 모아 예배할 수 있게 해주셔서 감사합니다. Спасибо, что мы можем проводить служение благодаря онлайн-трансляции. 우리 모두의 마음 가운데 임하여 주시고 우리의 예배를 흠양 받아 주시옵소서. И через это служение 이 시간 말씀하시는 하나님을 기대합니다. мы молимся, Господь, Тебе. 우리의 마음 가운데 깨닫게 하여 주시옵소서. Стань перед нами 말씀을 이루며 살게 하여 주시옵소서. и благослови нас Словом Твоим. 예수님 이름으로 기도합니다. Мы молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 오늘 함께 나누실 말씀은 창세기 26장 26절로 31절의 말씀입니다. Сегодня мы будем говорить о слове, когда написано в Бытие, в 31절. в 31 стихе. 창세기 26장 26절부터 31절까지의 말씀. Бытие, 26 глава, с 31 стиха. 여러분들이 러시아어 성경으로 읽어주시면 저는 속으로 한국어 성경을 읽겠습니다. Вы читайте на русском, а я буду про себя читать на корейском. 읽어주시죠. 31. 26절부터 31절까지. 네. 26 главы по 31 главу. 26 глава, 1 стих. «Был голод в земле сверх прежнего голода, который был во дни Авраама. И пошел Исаак к Авимелеху, царю Филистимского, в Герар. Господь явился ему и сказал: не ходи в Египет, живи в земле, о которой я скажу тебе. Странствуй по сей земле, и я буду с тобой, и благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам все земли сии, и исполню клятву мою, которую я клялся Аврааму, отцу твоему. Умножу потомство твое, как звезды небесные, и дам потомству твоему все земли сии. Благословятся в семени твоем все народы земные. За то, что Авраам, отец твой, послушался глаза моего и соблюдал, что мною заповедано было соблюдать повеления мои, уставы мои и законы мои». Исаак поселился в Гераре. Жители места того спросили о Ревекке, жене его, и он сказал: «Это сестра моя», потому что боялся сказать: «Жена моя», чтобы не убили меня. Думал он: жители места сего за Ревекку, потому что она прекрасна видом. Но когда уже много времени он там прожил, Авимелех, царь Филистимский, посмотрев в окно, увидел, что Исаак играет с Ревеккой, женой своею. И призвал Авимелех Исаака и сказал: «Вот жена твоя. Как же ты сказал: она сестра моя?» Исаак сказал ему: «Потому что я думал, не умереть бы мне ради ее». Но Авимелех сказал ему, что
что это ты сделал с нами? Едва один из народа моего не совокупился с женою твоею, и ты вел бы нас в грех. И дал Авимелех повеление всему народу, сказав, что прикоснется к всему человеку и к жене его, тот предан будет смерти. И сеял Исаак в земле той, и получил в тот год ячменя во 100 крат. Так благословил его Господь. И стал великим человек сей, и возвеличивался больше и больше до того, что стал весьма великим. У него были стадо мелкого и стадо крупного скота, и множество пахотных полей, и филистимляне стали завидовать ему. И все колодези, которые выкопали рабы отца его при жизни отца его Авраама, филистимляне завалили и засыпали землею. И Авимелех сказал Исааку: «Удались от нас, ибо ты сделался гораздо сильнее нас». И Исаак удалился оттуда и расположился с шатрами в долине Герадской и поселился там. И вновь выкопал Исаак колодези воды, которые выкопаны были во дни Авраама, отца его, и которые завалили филистимляне по смерти Авраама, отца его, и назвал их теми же именами, которые назвал их Авраам, отец его. И копали рабы Исааковы в долине Герадской, и нашли там колодезь воды живой. И спорили пастухи герадские с пастухами Исаака, говоря: «Наша вода». И он нарек колодезью имя Есек, потому что спорили с ним. Когда двинулся оттуда Исаак, выкопали другой колодезь, спорили также и о нем, и он нарек ему имя Сидна. И он двинулся отсюда и выкопал иной колодезь, о котором уже не спорили, и нарек ему имя Рехавов, ибо сказал он: «Теперь Господь дал нам пространное место, и мы размножимся на земле». Оттуда перешел он в Вирсавию, и в ту ночь явился ему Господь и сказал: «Я Бог Авраама, отца твоего, не бойся, ибо я с тобою, и благословлю тебя, и умножу потомство твоего ради отца твоего, Авраама, раба моего». И он устроил там жертвенник и призвал имя Господа, и раскинул там шатер свой, и выкопали там рабы Исааковы колодезь в долине Герарской. Пришел к нему из Герара Авимелех и Ахузав, друг его, и Фихол, военачальник его. Исаак сказал им: «Для чего вы пришли ко мне, когда вы возненавидели меня и выслали меня от себя?» Они сказали: «Мы ясно увидели, что Господь с тобою, и потому мы сказали: поставим между нами и тобою клятву, и заключим с тобою союз, чтобы ты не делал нам зла, и как и мы не коснулись тебя, а делали тебе одно доброе. Отпустили тебя с миром, теперь ты благословен Господом». И он сделал им пиршество, и они ели и пили. И, встав рано утром, поклялись друг другу, и отпустил их Исаак, и они пошли от него с миром. В тот же день пришли рабы Исааковы и известили его о колодезе, который копали они, и сказали ему: «Мы нашли воду». И он назвал его Шива, посему имя городу тому Беер-Шива, Вирсавия, до сего дня. И был Исав 40 лет, и взяв себе в жены и Якутифу, дочь Беера Хитиянина, и Васемафу, дочь Елона Хитиянина. И они были в тягость Исааку в Иривеке. 26절부터 31절까지 5절. 네. спасибо. 다 읽으신 거예요. 네. 다 읽으셨어요? 오해가 있어갖고 다 읽으신 것 같아요. 할렐루야. Аллилуйя. 이렇게 러시아 예배에 함께할 수 있어서 너무 감사를 드립니다. Спасибо русской общине за то, что дали нам это драгоценное время, возможность вместе делиться словом. 저는 2018년에 오늘이 장기 선교사 훈련을 받고 우리 이 세르게유 목사님이랑 같이 훈련을 받고 지금은 비전 빌리지에서 선교사 훈련을 담당하고 있습니다. Я миссионер Ким Манчоль, прошел миссионерские курсы ОНУРИ в 2018 году с пастором Сергеем, и сейчас работаю в школе миссионерской подготовки ОНУРИ. 그리고 내년 4월에 카자흐스탄 알마티로 이제 파송이 예정되어 있는 김만철 선교사입니다. И отправление миссионеров планируется отправить в Казахстан, город Алматы, в апреле следующего года. 오늘 함께 어떤 말씀을 나눌까 고민하다가 지금 교회 절기로는 대강절, 대림절 기간이라서 절기 설교를 해야 될지 고민을 많이 했습니다.
Я думал, какое слово, о чем сегодня поговорить, и так как сейчас период Адвента, я думаю, что нужно рассказать о нем. 예, 절기 설교는 그런데 다른 분들이 많이 해주시기 때문에 제가 또 이 러시아 권역인 카자흐스탄으로 가게 돼서 이 선교를 준비하면서 하나님이 저에게 주신 마음을 함께 나누는 게 저에게도 유익하고 또 여러분들에게도 공감이 될 것 같다라는 마음을 주셨습니다. Я подумал, что поделиться словом о том, что я поеду на миссионерство в Казахстан, и о сегодняшнем слове, что это будет, что это нужно будет вам услышать. 예, 좀 통역이 어려워하시는 게 제가 원고를 조금 바꿨어요. 그랬더니 당황하신 것 같아요. 이해해 주시고 제 잘못입니다. 용서해 주시기 바랍니다. 그래서 저에게 주신 마음을 나누고 싶은데 오늘 함께 나눌 말씀의 제목은 지는 듯 하지만 이기는 삶입니다. Название сегодняшней проповеди «Смеется тот, кто смеется последним». 네, 이삭이 오늘 이야기의 주인공인데 이 이삭의 이야기를 통해서 지는 듯 하지만 이기는 삶이 어떤 삶인지에 대해서 함께 나누고 싶습니다. Вот давайте посмотрим на жизнь Исаака, который, кажется, как будто он постигает одни неудачи, но в конце концов он выходит победителем. 이삭은 창세기에 나오는 4명의 족장 중에 아브라함의 아들로 믿음의 조상 중에 한 분입니다. Исаак, он сын Авраама. 네. 창세기에는 아브라함의 이야기가 14장, 그리고 이삭의 아들 야곱의 이야기가 10장, 그리고 이삭의 손자인 요셉의 이야기가 14장이 기록되어 있습니다. О его отце Аврааме 14 глав, о сыне Иакове 10 и о внуке Иосифе 14. 네, 이삭의 이야기는 오늘 읽은 26장 한 절뿐입니다. И 26 глава в Бытие — это единственное, где говорится об Исааке. 네, 이삭의 분량이 적기 때문에 이삭이 별 볼 일 없는 사람처럼 오해할 수 있습니다. Мы можем подумать то, что Иак ничем не занимался, потому что о нем очень мало записано в Библии. 그런데 오늘 26장 한 절의 말씀을 통해서도 이삭이 얼마나 위대한 삶을 살았고 왜 믿음의 조상인지에 대해서 우리가 잘 알게 됩니다. Однако, если вы внимательно посмотрите на Бытие 26 главу, вы поймете, что Исаак — духовный человек, который ничуть не отставал на фоне других патриархов. 이삭의 삶 속에서 어떻게 하나님과 함께하는 삶을 살았는지, 또 오늘 왜 설교 말씀 제목이 지는 듯 하지만 이기는 삶인지에 대해서 나누겠습니다. Давайте посмотрим, насколько близок был к Богу Исаак в жизни и послушании Богу, и как его жизнь связана с сегодняшней проповедью, с названием. 이삭의 삶을 보면 이삭은 자기 주장을 내세우는 법이 없었습니다. У Исаака нет привычки, чтобы доказывать свою точку зрения. 아버지 아브라함이 모리아산에서 이삭을 죽이려고 할 적에도 이삭은 순종했습니다. И даже в 26 главе, в 1 стихе говорится... 네. 그러니까 아버지 아브라함이 모리아산에서 하나님께 이삭을 제물로 죽이려고 할 적에 이삭은 순종했습니다. И даже когда Авраам собирался убить его, он не убежал. 그리고 이삭은 자기가 결혼할 적에도 자기의 주장을 내세우지 않았습니다. И он все равно не выставлял свое мнение на показ. 아버지가 결혼하라고 하는 리브가를 아내로 맞이하게 됩니다. И он женился на Ревекке. 자기가 선택해서 고른 게 아니라 다 누구에 의해서 이삭의 삶이 이끌림을 받았습니다. Это был не его выбор, но он всегда прислушивался к мнению других. 오늘 26장 말씀에도 아브라함 시대에 들었던 큰 흉년이 이삭의 때에도 들었다고 합니다. И в 26 главе говорится, что был голод в земле в дни Авраама. 예, 아브라함은 그때 흉년을 피해서 이집트로 피난을 갔었습니다. Авраам избежал голода и бежал в Египет. 이삭도 아브라함 때 있었던 일들을 들어서 알고 있었기 때문에 피난을 가려고 했습니다.
Похоже, что Исаак тоже слышал историю о временах своего отца и пытался переселиться в Египет. 그런데 하나님께서 이삭에게 피난 가지 말고 그 땅에 머물라고 말씀하십니다. Но Господь является Исааку и говорит ему, чтобы тот не шел в Египет, но жил на земле, где скажет Господь. 근데 이삭이 피난 흉년을 피해서 애굽으로 가던 중간에 하나님께서 갑자기 멈추라고 하셨기 때문에 이삭이 지금 머문 곳은 자기의 고향이 아니라 블레셋이라고 하는 이방 나라였습니다. И из-за того, что Господь так неожиданно явился ему, он остается жить в Гераре. 이삭은 이 말씀에 순종합니다. Исаак очень был робким человеком. 그런데 이 리브가가 자기 아내가 이뻤나 봐요. 이뻤대요. 아내가 이뻤어요. Ревека, его жена Ревека была очень красива. 그래서 이 블레셋 나라 사람들이 자기를 죽이고 자기 아내를 뺏어갈까봐 두려웠어요. И он боялся, что его убьют филистимляне, а ее заберут. 그래서 자기 아내를 자기 아내라고 소개하지 않고 자기 여동생이라고 소개합니다. Поэтому он представил свою жену Ревекку своей сестрой. 굉장히 겁이 많은 사람이었고 자기 주장을 똑바로 못하는 소심한 사람처럼 보입니다. Он кажется нам очень робким и боязливым человеком. 그런데 이 사실을 감추지를 못해요. 들켰어요. Но это правда все-таки вышло наружу. 그러니까 좀 부족해 보이는 사람처럼 보여요. Он кажется нам недостающим человеком. 네. 그런데 이 겁많고 소심하고 부족해 보이는 이삭이 이 블레셋 그랄 땅에서 오랫동안 살았다고 합니다. Однако Исаак, который кажется нам таким робким и жалким, он жил в чужой стране. 한 해만 흉년이 든 게 아니라 꽤 오랜 시간 동안 흉년이 들었다라는 걸 알 수 있습니다. Он не только думал, что смог избежать голода, но он долгое время жил как странник. 네, 이런 소심하고 답답한 이삭이 꽤 오랜 시간 동안 낯선 이방 땅에서 나그네로 살았다라는 것입니다. И такой жалкий Исаак жил в чужой стране. 네, 그런데 12절과 13절에 보면은 이삭이 그의 그 땅에서 농사를 짓고 백배를 거두고 점점 부자가 되고 마침내 큰 부자가 되었다고 나옵니다. И в 12-13 стихе, в 26 главе говорится о том, что он возвеличивался все больше и больше до того, что стал весьма великим. 여기서 점점과 마침내라는 말에는 특별한 의미가 있습니다. Слово «больше» и «больше» и до того, что приобретает особое значение. 이 점점과 마침내라는 말 속에 이삭이 하나님께 복을 받아 큰 부자가 될 수 있었던 그 과정들이 들어가 있는 것입니다. Через эти слова «больше» и «больше» и до того, что мы можем видеть, как Бог благословляет Исаака. 이삭은 결코 쉽게 부자가 된 게 아니라 힘들고 어려운 시간들을 거쳐서 그 과정을 지난 후에 부자가 되었다라는 걸 의미합니다. Можно сказать, что эти слова представляют жизнь Исаака, которая не записана в Библии, через усилия, терпение, молитвы и процессы закалки. 쉽게 부자가 된 것이 아니라 남다른 노력과 인내와 또 하나님께 자기의 어려움을 또 토로하는 기도와 또 은혜를 구하며 어려운 시간들을 보냈다라는 것입니다. Он не мгновенно стал богатым человеком, а через его терпение и молитвы. 그래서 이삭이 큰 부자가 되었다라는 게 하나님께서 어떤 특별한 은혜를 주셔서 부자가 된 것도 있지만 그냥 그게 다가 아니라는 것입니다. Мы можем думать что он стал богатым человеком благодаря Богу. 그냥 단순히 큰 부자가 된 게 아니라 과정을 거쳐 부자가 되었다라는 것입니다. Он не просто стал богатым человеком, а через его усердие и труд. 신명기 8장 16절에는 하나님께서 우리에게 복을 주시는 과정이 나옵니다.
Во Второзаконии 8 главе 16 стихе мы видим процесс, в котором Бог благословляет 예, нас. 제가 한번 읽어드리겠습니다. 내 조상들도 알지 못했던 만나를 광야에서 내게 먹이셨나니 이는 다 너를 낮추시며 너를 시험하사 마침내 내게 복을 주려 하심이었느니라. Питал тебя в пустыне манную, которой не знал ты и не знали отцы твои, дабы смирить тебя и испытать тебя, чтобы впоследствии сделать тебе добро. 하나님께서 우리에게 주시려는 결론은 복입니다. В конце концов, Бог хочет дать нам благословение. 하나님께서 우리를 시험하셔서 이 복을 받을 수 있는지 없는지를 판단하시는 것입니다. Если Он даст нам благословение с самого начала, без всяких трудностей, то мы не сможем их вынести и излить. 예. 처음부터 복을 주면 감당할 수 없기 때문에 그 복을 감당할 수 있는 믿음의 그릇이 준비되도록 하나님께서 우리를 훈련시키시는 것입니다. Поэтому Он смиряет нас, чтобы вооружить нас верою, характером и способностью нести эти благословения. 이 이삭의 아들 야곱도 외삼촌 라반에게서 20년 동안 아주 큰 고생을 했다고 합니다. Иаков также разбогател и вернулся в свой родной город после 20 лет страданий в доме своего дяди Лавана. 이삭의 손자 요셉, 애굽의 이집트의 총리가 되었던 요셉도 시편 105편 17절과 19절에 보면은 억울한 누명을 쓰고 감옥에 갇혔다고 합니다. И в Псаломе 104 главе 17 по 19 стих описывает жестокость, когда Иосиф был продан в рабство Египту своими братьями и был несправедливо обвинен и был заключен в тюрьму. 시편 말씀에는 그 발에는 착고를 차고 목에는 쇠사슬이 들려 있었다라고 기록되어 있습니다. Там написано, что ноги его стеснили оковы, что в железо вошла душа его. 그리고 하나님의 말씀이 그 요셉을 단련했다고 기록되어 있습니다. Но Слово Божье закаляло его. 하나님은 이렇게 단련하시고 훈련시키신 다음에 마침내 복을 주신다는 것입니다. После этого Бог дает нам благословение. 이삭에게 기록되어 있던 이 마침내라는 단어가 야곱과 요셉에게도 동일하게 기록되어 있다는 것입니다. 마침내라는 단어가 모든 야곱, 요셉에게도 있었습니다. Но вот это слово, выражение до того, что оно кроется и в Иосифе, и в Якове, и в Исааке. 우리 사회에는 이 마침내 과정을 거치지 않고 부자가 되는 사람들이 종종 있습니다. В нашем обществе также есть много богатых людей, которые не прошли вот это до того, что. 그런 사람들을 우리는 벼락부자라고 합니다. Таких людей по-корейски называют 벼락부자 или по-русски молниеносный богач. 하늘에서 벼락이 꽝 치듯이 갑자기 부자가 됐다는 것입니다. Это выражение означает, что тот, кто мгновенно разбогател внешне. 어떤 노력이나 수고를 하지 않았는데 갑자기 로또 복권에 당첨이 되거나 자기 집 땅값이 올라서 큰 부자가 되는 사람들을 종종 보게 됩니다. Мы видим людей, которые не прилагали никаких усилий, но стали богачами, потому что подорожала земля, либо они, допустим, выиграли в лотерее. 그런 사람들의 결과는 신기하게 좋지 않습니다. Но такие люди не могут удержать свое богатство и часто плохо заканчивают. 제가 굳이 여기서 예를 들지 않아도 인터넷 네이버나 구글에 로또 당첨자 근황이라고 검색하시면 그들의 비참한 결과를 보실 수 있게 됩니다. Я не буду вам подробно говорить о них, вы можете сами посмотреть в интернете или в гугле, что с ними стало. 성경에서도 잠언 28장 20절 말씀에는 성실한 사람은 복을 받지만 벼락부자가 되려고 애쓰는 사람은 벌을 면치 못한다라고 기록되어 있습니다. В притчах 28 главе 20 стихе говорится: «Верный человек богат благословениями, а кто спешит разбогатеть, тот не останется ненаказанным». 이삭은 이런 벼락부자가 아니라고 합니다. И там написано, что Исаак не разбогател так быстро. 평생을 걸쳐서 땀 흘리고 값을 치러서 이뤄낸 부자라는 것을 이 마침내라는 말에 담겨져 있다라는 것입니다. Всю свою жизнь зарабатывал деньги через кровь и пот.
이제 이삭이 어떻게 부자가 되는 과정 가운데 어떤 일을 겪었는지를 좀 나누고 싶습니다. Давайте посмотрим, чего стоило Исааку это богатство. 이삭의 삶을 신앙과 ин격을 돌아보게 하는 것은 우물 파기입니다. Ярким примером, подчеркивающим личность и веру Исаака, является история рытьем колодцев. 오늘 이렇게 26장 창세기 26장 말씀에 이삭은 7번의 우물 파기가 등장합니다. И только в 26 главе Бытия там выходит 6 колодцев. 예. 그 이삭이 살고 있는 중동 땅은 물이 쉽게 나오지 않는 땅입니다. Место, где жил Исаак, там это земля, где редко бывает доступна вода. 예, 이게 땅을 파면 석유는 나오는데 물은 안 나옵니다. При копке почвы там она дает нефть, но не воду. 물이 귀한 곳이라는 것이죠. Вода очень дорогое. 이런 물이 귀한 곳에서 우물의 가치는 상상을 초월할 것입니다. Кроме того, это земля, которая проглатывает воду. 근데 신기하게도 이삭은 파기만 하면 물이 나왔다는 것입니다. Но самое интересное, что когда Исаак вскапывал эту землю, там выходила каждый раз вода. 그런데 이 이삭이 100배나 수확을 거두고 부자가 되니까 그 땅에 살고 있던 사람들이 이삭을 질투합니다. Когда на чужбине вот эти люди завидовали его успеху. 더군다나 이삭은 이방 외국 사람이에요. 자기네 사람도 아니고 외국 사람인데 자기보다 잘 사니까 너무 배가 아픈 거예요. И они ему очень сильно завидовали, потому что это не их сородич, а он был чужой на их земле. 배고픈 건 참을 수 있는데 배 아픈 건 못 참는다는 말이 있다고 합니다. Говорят, если есть голоден, то терпеть можно, а если настигает зависть, то это проблема. 이삭이 잘 되는 걸 보니까 배가 아파 견딜 수가 없는 거예요. И когда смотрели на Исаака, им оставалось только завидовать. 그래서 아비멜렉 그 블레셋의 왕이 이삭에게 찾아와서 이렇게 얘기합니다. 너가 우리보다 잘 살고 강하니까 우리 땅에서 나가라, 떠나라 이렇게 이야기합니다. И поэтому Авимелех сказал Исааку уходить, отдались от нас, ибо ты сделался гораздо сильнее. 말로만 하는 게 아니라 이삭이 우물을 파면 그 우물을 메꿔버립니다. Они не только ему говорили уходить, но и забирали колодец, который копал Исаак. 그런데 이삭은 싸우지 않고 물러납니다. Но Исаак тихо дает им колодец и в смирении уходит. 처음에 이삭이 팠던 우물은 자기 아버지 아브라함이 팠던 우물입니다. 그거 없어요. 네, 첫 번째 우물은 자기 아빠가 팠던 우물인데 빼앗깁니다. Они забрали самый первый колодец, который вырыл его отец Авраам. 네, 그래서 다른 곳으로 옮겨서 또 우물을 파요. И даже он, когда пошел в другое место, и даже там он начал рыть колодец. 그곳에서도 쫓아와서 우물을 메꾸고 떠나라고 합니다. И даже в том месте к нему подошли и говорят, уходи, и забирают у него колодец. 이삭은 또 조용히 물러가서 다른 곳에 우물을 팝니다. Но Исаак не ругается с ними и отдает им. 근데 또 쫓아와요. Но они снова идут за ним. 그리고 우리나라에서 나가라고 합니다. И они говорят, уходи с нашей страны. 결국 이 블레셋 국경을 넘어서 다른 지역까지 옮겨서야 쫓아오지 않습니다. Только когда они перешли на землю филистимлян, они перестали воевать. 제 생각에는 이 이삭이 너무 어리석어 보여요. И, по-моему, Исаака действительно тяжело понять. 답답하고 바보 같아 보여요. Он кажется таким жалким и таким дураком. 자기가 수고하고 노력해서 우물을 팠으면 내 거잖아요. 그럼 내 거면 지켜야 되는데 이삭은 그러지 않아요. Колодцы, которые он копал, это же его колодцы. Он должен был их защищать, но он
это так не делал. 근데 이건 제 생각이었더라고요. Но это мои мысли. 예, 하나님께서 일하시는 것은 그 뒤에 다른 결과로 나타나게 됩니다. Результат Божьего действия мы видим позже. 이삭의 우물을 빼앗았던 블레셋 사람들은 점점 더 연약해지고 우물을 빼앗긴 이삭은 점점 더 강해져 가더라는 것입니다. И кто забрали колодец Исаака и изгнали его, продолжали бедствовать и ослабевать в жизни. Но Исаак получал благословение, куда бы он ни шел. 예, 그라엘 사람, 이 블레셋 사람들이 생각을 했겠죠. Люди Герара наверняка задумаются. 왜 바보처럼 쫓겨나가는 이삭은 저렇게 잘 사는데 빼앗고 힘센 우리는 점점 더 약해져 가는가? Почему мы живем жизнью, которая день ото дня становится тяжелее, а Исаак, отдавший колодец, становится таким богатым и сильным? 이런 생각 끝에 이 블레셋 왕 아비멜렉이 이런 결론을 내립니다. После этой мысли Авимелех пришел к такому выводу. 이삭은 어수룩하고 바보스러운 사람이지만 이삭이 섬기고 있는 하나님이 그를 도와주고 계시는구나. 그가 섬기는 하나님이 그가 잘 살 수 있도록 도와주시는구나. 이걸 생각합니다. Он думает, что Исаак глупый человек, но Бог, которому он поклоняется, помогает ему, и Бог благословляет его процветанием. 이렇게 생각하니까 이삭은 안 무서운데 이삭이 믿는 하나님이 무서워지기 시작한 거예요. И он начинает бояться не Исаака, а Бога. 그래서 이삭에게 자기와 또 자기 친구와 자기 군대의 장관을 데리고 찾아옵니다. Поэтому он приводит своего друга Ахузафа и военачальника его Вихола навестить Исаака. 예, 이삭을 시기하고 배아파하면서 쫓아냈던 그 블레셋 왕이 정말 초라한 모습으로 이삭에게 찾아와서 빕니다. Авимелех, который так завидовал ему и забирал у него колодцы, приходит к Исааку. 예. 이삭이 그 블레셋 왕이 오니까 이렇게 얘기해요. 너희들이 나를 시기해서 쫓아냈으면서 왜 여기까지 또 나를 찾아왔느냐라고 묻습니다. Но Исаак спрашивает у них, для чего вы пришли ко мне, когда вы так возненавидели меня и выслали меня от себя? 그때 아비멜렉이 이런 아주 귀중한 대답을 합니다. И Авимелех говорит ему, 예. 우리는 여호와께서 그대와 함께 하시는 것을 보았습니다. 그래서 우리는 우리들 사이 곧 우리와 이삭 사이에 맹세가 있어야겠다라고 생각했습니다. 우리는 그대와 언약을 맺었으면 합니다. 당신은 여호와께 복을 받은 사람입니다. они сказали, мы ясно увидели, что Господь с тобою, и потому мы сказали, поставим между нами и тобою клятву и заключим с тобою союз, чтобы ты не делал нам зла, как и мы не коснулись до тебя, а делали тебе одно доброе и отпустили тебя с миром. Теперь ты благословен Господом. 당신은 여호와께 복을 받은 사람입니다. 당신은 여호와께 복을 받은 사람입니다. Ты благословен Господом. 이 아비멜렉이 이삭을 봤을 때 이삭은 별 볼 일 없었지만 하나님께 복을 받은 사람이라는 것을 믿었어요. Он поверил, что причина, по которой Исаак преуспевал, заключалась в том, что Бог поддерживал его. 이삭은 자기가 싸워서 이기려고 하지 않았어요. 이삭은 스스로 싸워서 이기려고 하지 않았어요. Исаак не пытался одержать победы, сражаясь с самим собой. 그 싸움은 하나님께 맡겼어요. Он отдал все это сражение Богу. 그런 이삭의 태도는 지는 사람처럼 보였어요. И поэтому нам казалось, что он одерживает одни неудачи. 아내도 뺏기고 우물도 뺏기고 쫓겨나는 이삭의 모습은 결코 승리자는 아니에요. Это, да. Это не образ победителя, когда у него забирают жену, забирают колодец и когда его выгоняют. 그러나 아비멜렉이 찾아와서 이삭에게 하는 말은 당신은 승리자라는 것입니다. Однако они признают, что Бог благословляет тебя. 우리가 이길 수 없기 때문에 평화의 약속을 맺기를 원한다라는 것입니다. Они хотели
заключить союз. 그래서 이삭은 그들의 요청을 받아들여서 큰 잔치를 벌여주고 그들을 환대합니다. Исаак принял их просьбу и устроил пир. 그리고 그 결과 그 땅에 평화가 임하게 됩니다. В результате на той земле царил мир. 이삭이 그들에게 잔치를 베풀어서 그들이 먹고 마셨습니다. 다음 날 아침 일찍 그들은 서로 맹세했습니다. 이삭이 그들을 떠나보내니 그들은 평안히 돌아갔습니다. Он сделал им пиршество, и они ели и пили. И встав рано утром, поклялись друг другу, и отпустил их Исаак, и они пошли от него с миром. 항상 남의 것을 빼앗고 싸우고 전쟁이 끊이지 않았던 블레셋 땅에 이삭 때문에 평화가 임했다라는 것입니다. В этом городе наконец наступил мир, в городе, где у Исаака отбирали колодцы, где постоянно была вражда. 이삭 한 사람이 바보가 되고 손해보고 양보하고 졌기 때문에 그 땅에 평화가 임했다는 것입니다. Но мир пришел на эту землю из-за того, что Исаак смирялся, он был глуп, потерян, он отступал, проигрывал, но был благословен. 이런 이삭의 모습이 바로 평화를 만드는 사람의 모습입니다. Смотря на Исаака, мы можем сказать, что он миротворец. 마태복음 5장 9절에 이렇게 기록되어 있습니다. 예수님께서 복되도다 평화를 이루는 사람들이에요. 그들은 하나님의 아들들이라 불릴 것이다. В Матфея 5 главе в 9 стихе говорится: «Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими». 이삭의 삶이 바로 이 평화를 만드는 사람의 삶이었습니다. Жизнь Исаака была жизнью миротворца. 놀랍게도 그 아비멜렉이 데리고 온 사람들이 돌아가고 난 직후에 하인들이 와서 우물을 팠다는 이야기를 합니다. Удивительно, но вода снова всплывала в колодцах. 그 우물의 이름을 이삭은 부엘 세바라고 짓습니다. И Исаак назвал его Беер-шева. 이 부엘 세바라는 뜻은 부엘은 우물이라는 뜻이고 세바는 약속, 맹세라는 뜻을 가지고 있습니다. Беер означает колодец, а Шева означает обещание или клятва. 약속의 우물, 맹세의 우물이라는 뜻이죠. Получается, Беер-шева означает колодец обещания, колодец клятвы. 이 약속과 맹세는 물론 이삭과 블레셋 왕이 맺은 약속일 수 있지만 그 이전에 이삭은 하나님께로부터 받은 약속을 믿었습니다. Исаак был человеком, который отдал всю свою жизнь на обещание, данное Богом. 이삭이 이집트로 내려가려고 할 적에 하나님께서 그 땅에 머물러라. 그러면 내가 아브라함에게 약속했던 모든 복을 너에게 주겠다라고 하신 약속이 있습니다. Это было обещание, когда Господь сказал ему: «Не беги в Египет, а оставайся на земле, и я тебя благословлю». 이삭은 이 약속을 항상 기억하고 믿고 있었다라는 것입니다. Исаак верил в слова Бога. 그렇기 때문에 사람들에게 무시를 당하고 공격받아도 그렇게 대항하거나 싸우거나 하지 않고 편안한 마음으로 질 수 있었다라는 것입니다. И даже когда люди ругались на него, он с ними не враждовал, а просто мог спокойно проиграть. 이 약속의 우물이 파지는 순간 이삭은 하나님께서 나와 함께 하셨다라는 걸 분명히 깨달을 수 있었을 것입니다. Но в те моменты он мог знать то, что Господь находится рядом с ним. 분명한 증거를 보여주셨기 때문입니다. Потому что Господь показывал ему. 아비멜렉이 이삭에게 얘기했죠. 당신은 여호와께 복을 받은 사람입니다. Ему говорили то, что ты благословен Господом. 이삭은 하나님께 복을 받았다라는 사실을 자기가 알기도 했지만 다른 사람들로부터 자기 적들에게 오히려 인정을 받은 사람입니다. Он был человеком, который не только он сам знал то, что благословен Господом, но и другие знали об этом. 이 이삭의 이야기는 우리 여기 모여 있는 모든
어떻게 보면 우리 대한민국의 이방인으로 계신 분들께 큰 도전이 되는 말씀일 거라 생각합니다. Я думаю, то, что история Исаака 여기 있는 외국 사람들은 대한민국에서 이방인이기 때문에 이삭의 이야기가 공감이 될 것입니다. и люди, которые здесь находятся в Корее, они могут ощущать себя странниками и иностранцами. 앞서 말씀드린 것처럼 저는 이제 카자흐스탄으로 나가게 됩니다. И, как я говорила ранее, в апреле следующего года я собираюсь вместе с нескольким служением в Казахстан. 그럼 저도 그 카자흐스탄에서 이방인으로 살게 될 것입니다. И в той стране я тоже буду чужаком. 제가 선교사로 헌신하고 이제 출국을 앞둔 시점에 이 말씀이 저에게 큰 위로가 되고 도전이 되었습니다. И поэтому это слово и история об Исааке дают мне покой на сердце. 네. 이방인은 그 땅에서 나그네이고 약자입니다. В той стране я стану чужим и слабым. 어떻게 보면 여러분들이 경험하고 있는 불이익이나 어떤 억울한 그런 이야기들이 적용이 될 것입니다. И, может быть, те, кто сейчас даже находится в Корее, чувствуют себя странниками и могут столкнуться с такой несправедливостью. 여러분, 그럴 때 나에게 억울한 일이 닥쳐올 때 나는 잘못하지 않았는데 억울한 누명을 쓸 수 있을 때, 난 열심히 일했는데 그 일에 대한 보상을 받지 못할 때, 그럴 때 싸우려고 하지 마십시오. Когда вы будете думать, почему я сейчас здесь нахожусь, не по своей воле нахожусь здесь, в этой стране, так усердно работаю, не пытайтесь сражаться, а отпустите свои силы. 어떻게 보면 속도 모르는 입장 바꿔 생각해 보면 억울한 말이기도 하지만 하나님께서 지켜보고 계십니다. С одной стороны, нам кажется, то, что это несправедливо и нам обидно, но с другой стороны, мы можем видеть Божье действие через это. 우리가 싸우려고 하면 우리 힘만큼밖에 뺏어올 수 없습니다. Если мы будем пытаться сражаться своими силами, то они просто исчезнут. 결과도 그렇게 썩 좋지 않습니다. И результат в итоге не будет хорошим. 이삭처럼 하나님께 맡기십시오. Но положитесь на Господа. 싸우려고 하지 마십시오. Не пытайтесь сражаться. 하나님은 기억하고 계십니다. Помните о Боге. 지금 당장 내 감정과 내 상황은 지는 것 같지만 하나님이 지켜보고 계십니다. Даже если вам кажется, то, что вы сейчас проигрываете, но помните о Боге, об обещаниях Его. 하나님께 맡기시기 바랍니다. И возложитесь на Господа. 나도 이삭과 같은 복을 주십시오라고 기도하세요. И молитесь, чтобы Бог открылся вам так же, как через Исаака. 그래서 나를 괴롭게 하고 나를 억울하게 만들었던 사람의 입에서 당신은 하나님께 복을 받은 사람입니다라는 말이 나올 수 있게 해주세요. И старайтесь делать так, чтобы люди, которые относятся к вам несправедливо и кажется, что они вас обидели чем-то, чтобы вы могли им сказать: «Ты благословен Господом». 사실은 이건 저의 고백입니다. Это мое признание вам. 제가 카자흐스탄에 가서 살게 될 때 항상 이 마음으로 살려고 결심 중에 있습니다. Когда я поеду в Казахстан, я собираюсь жить с таким сердцем. 내가 싸우는 게 아니라 나는 손해보고 나는 지지만 하나님을 믿는 사람이 어떻게 하나님께 복을 받는지를 보여주는 삶을 살고 싶습니다. Я хочу жить жизнью, которая показывает действие Божье, а не то, как я сражаюсь своими силами. 여러분은 당당하게 나는 예수 믿는 사람이기 때문에 참겠습니다라고
이야기하셨으면 좋겠습니다. Я хочу, чтобы вы знали, что вы дитя Божье, и чтобы вы смиряли себя. 이건 저에게 계속 하는 말이기도 해요. Это те слова, которые я постоянно говорю себе. 그 마음으로 카자흐스탄에 가서 잘 섬기고 예수님의 복음을 전할 수 있도록 저를 위해서도 기도해 주시기 바랍니다. И, пожалуйста, помолитесь за меня, чтобы, проводя миссионеров в Казахстане, я мог возлагать на Господа. 말씀을 마무리하면서 이사야서 12장의 말씀을 같이 읽기를 원합니다. И давайте прочитаем Исайя, 12 главу, с 1 по 6 стих. 이사야서 12장에서는 이 우물에 대해서 이렇게 표현하고 있습니다. 한번 읽어주세요. 12장. Да, Исайя, 12 глава. «И скажешь в тот день, славлю Тебя, Господи, Ты гневался на меня, но отвратил гнев Твой и утешил меня. Вот Бог спасение мое, уповаю на Него и не боюсь, ибо Господь сила моя и пение мое, Господь, и Он был мне во спасение. И в радости будете почерпать воду и источников спасения. И скажете в тот день, славьте Господа, призывайте Его имя, возвещайте в народах дела Его, напоминайте, что велико имя Его. Пойте Господу, ибо Он соделал великое, да знают это по всей земле. Веселись и радуйся, жительница Сиона, ибо велик посреди тебя святый Израилев». 아멘. 이삭의 이야기가 이 이사야서 12장 안에 고스란히 담겨져 있습니다. История об Исааке рассказывается в главе Исаия 12, в книге Исаия 12 главе. 이 말씀을 기억하며 오늘도 말씀을 붙잡고 승리하시기를 바랍니다. Я хочу, чтобы вы помнили об этой истории. 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑하는 하나님 아버지, Дорогой любящий Отец, 오늘도 우리에게 말씀하시는 아버지께 감사드립니다. спасибо, что Ты был сегодня с нами. 이 시대 가운데 이삭과 같이 손해보고 지는 듯하지만 이기는 삶을 살게 해주세요. Помоги нам жить такой же жизнью, как Исаак. 여호와께 복을 받은 사람으로 주변 사람들에게 ин정받는 삶을 살도록 믿음을 주시고 인내하고 순종할 수 있는 힘을 주십시오. Дай нам силу, Господь, чтобы мы могли, чтобы люди знали, что мы благословены Тобой. 그래서 그리스도인으로 하나님의 나라를 말이 아닌 능력으로 드러내는 삶을 살아가도록 은혜를 베푸시고 항상 우리와 함께 해주세요. Пребывай всегда рядом с нами и благословляй нас. 예수님의 이름으로 기도드립니다. Я молюсь с тобой с благодарностью во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.